Какие же дерьмовые вы полицейские. Преступление совершено у вас под носом, а у вас нет никаких улик. Я бы попросил повежливее. Чихал я на вежливость. Я переверну этот город вверх дном, но я докопаюсь до правды. Жаль только вот, когда я уеду, в этом городе продолжит работать такое дерьмо, как ты. Кем вы себя возомнили? Слушай сюда, сеньор. Напоминаю, вы не федерал, чтобы приехать и командовать здесь. Ясно? Я прекрасно понимаю ваш гнев. Это ваши коллеги. Поэтому мы готовы вам предоставить любую помощь. Не нужно. Я настаиваю. Обойдемся. Мы все равно предоставим, понятно? Мы поможем вам в расследовании.